Еда – говно. И водка – говно. В советское время было говно. Сейчас еще говнее. Сейчас не запиваю никогда. Только это, сильно не затягивай. Угу. Ну, тогда мы ждать не будем. Мужчина, постойте! А ну, пошел вон. Рванина. А теперь снимайте штаны, падлы. Слушай, успокойся, давай поговорим, а? Че, по-твоему, душегуб, что ли? Валим. Зажигалка у вас есть? Ну ладно. Какая ваша таблетки называется? Циталопрамум. Провала в памяти соседям не здоровалась. Как успехи? Обиделся? Ну нет, с чего бы. Случайно встретились, случайно разошлись. Женат? Была жена. Лови, хватит тебе? Еще бы. Ты что так запыхался? Да не, я нормально. Закуску притащи еще, там стаканы, бокалы. Давай на балконе покурим. Подышать хочется. Там ложись на диван. Может, мне вообще пойти? Что случилось? Эй, тебе плохо? Мы разошлись. Квартиру меняем. Он за вещами ездит. Мы же обо всем договорились. Я так и буду за тобой бегать везде.